Здравствуйте, меня зовут Панкратова Снежана, я выпускница Европейской школы психологии. Сегодня я хотела бы оставить отзыв о том, как у нас проходило обучение. Программа длилась 1 год, и все ее содержание было очень интересно, что в итоге привело меня к мысли, может быть, мне стоит действительно больше практиковаться как психолог, потому что изначально я планировала обучаться больше психологии для себя. Наверное, такой типичный путь для многих психологов. Расскажу, как я выбрала комплексную программу. На самом деле это был очень долгий путь, я очень долго сомневалась. Около 3 лет я смотрела видео Кристины Кудрявцевой, думала о том, интересно мне, неинтересно, что мне интересно, стоит ли мне инвестировать свое время в то, чтобы обучаться. Именно психологии, именно в этой школе. И я поняла, что все здесь организовано достаточно профессионально, темы мне достаточно интересны, и сама тема юнгианской психологии именно этого подхода плюс комбинация разных подходов мне близка. И я попробовала и начала учиться. Я, наверное, ни разу не пожалела о том, что начала учиться в школе. У нас было очень хорошее соотношение теории и практики, что позволило дать уверенность в том, что ты можешь применять свои знания. Плюс у нас было очень много взаимодействия с преподавателями. У нас были преподаватели в малых группах, кураторы нашего потока, то есть люди, которые обучаются с нами, начали обучаться в одно и то же время с нами, и общение с людьми, которые учились до нас или начали обучение после нас. То есть достаточно широкий круг общения с коллегами разного уровня. Также у нас было взаимодействие. Мы могли задавать вопросы по нашим лекциям 1 раз в неделю. У нас были мастер-классы, и мы получали достаточно развернутые интересные ответы. Также в школе мне очень понравилось, что есть ненапряженная атмосфера. Здесь практически нет экзаменов. Единственное, что есть минимум, это лекции. Даже вот минимум это лекции и работа в малой группе. Есть еще, наверное, увеличение в 10 раз. Это книги, это тематические группы, например, психосоматика, например, искусство, есть киноанализ и очень много других самых разных занятий, в том числе, например, работа самоорганизующихся студентов. И каждый студент может выбирать. Он может сделать минимум, а если ему хочется больше, он может сделать больше. Такая достаточно расслабленная атмосфера. И я училась, я очень люблю ходить гулять, и во время прогулок я просто слушала в наушниках мастер-классы и другие мероприятия, другие обучающие мероприятия. Эта программа очень хорошо встраивается в жизнь, и не нужно особых каких-то усилий прикладывать, чтобы выделять время, за исключением, наверное, концентрированной работы в малой группе, где в малой группе мы чередуемся быть психологом, клиентом и наблюдателем, что очень интересно, и после чего у нас всегда происходит обсуждение того, что у нас произошло, что тоже безумно дает очень много новых мыслей. Тем, кто думает, идти ли в Европейскую школу психологии или идти в университет, я рекомендую, я могу, наверное, не могу рекомендовать, но могу сказать, что Европейская школа психологии даст вам навыки необходимые. Если вы по каким-то причинам считаете, что вуз вам необходим, то это здорово, но я для себя поняла, что мне по количеству навыков более чем, скажем так, качественно и более чем грамотно организована программа Европейской школы психологии, и у меня нет потребности идти в вуз, тем более, что программа уже аккредитована, и я знаю, что люди получают дипломы гособразца, и что люди получают диплом магистра на некоторых программах, наверное, тоже на комплексной программе. Только там нужно чуть-чуть побольше поработать, но это не страшно. Вот. Спасибо за внимание. И если вам интересна психология, я вас приглашаю в Европейскую школу.